Ребята, а вы не видели, кто бросал фантики? Скорее нажимайте на красную кнопочку под этим видео и поехали искать этого шкодника вместе. Что? Не может быть! Это же наш друг Ам-ням! Ам-ням! Это что, ты разбросал повсюду фантики от конфет? Ага, ням-ням, ням-ням. Ам-ням! Ты что, не знаешь, что мусор нужно бросать в урну или в мусорное ведро?